Цдака. Праведность как обмен. Шалом, друзья! Мы продолжаем наш цикл «10 секретов мудрости царя Соломона». Сегодня мы поговорим о понятии, которое изменяет жизни, о слове, которое на иврите звучит как «цдака». Многие переводят его просто как «милостыня». И если сказать благородно, благотворительность. Дать кому-то немного денег, кому-то нуждающемуся. Но значение этого слова гораздо глубже. Цдака – это не милостыня и не случайная щедрость, как многие поверхностно это понимают. Цдака образована от слова «праведность». Это справедливый обмен. Это вопрос внутренней истины, которая проявляется во внешнем действии. Давайте поговорим об оригинальном корне этого слова в языке оригинала. Итак, цдака. Цадик далет куф. Откуда происходят и другие связанные с этим понятием, такие как цедек, например. Слово цедек мы переводим как справедливость, законность. И тогда цадик – это тот человек, который действует справедливо, законно. Часто мы говорим о таком человеке праведник. А вот цдака, то слово, с которого мы начали, это выражение справедливости через действия человека, который назван праведником. То есть цдака – это проявление цедека, правды в жизни человека. И это не только про деньги, а про восстановление баланса, про выполнение своего внутреннего долга перед Творцом и внешнего перед другими людьми. Но и не будем забывать о себе. И начинается все не с других, а с нас. Когда я и ты не живем в правде, не живем с самими собой в синхронизации, мы начинаем тратить огромное количество энергии на постоянное внутреннее, такое, знаете, беспокойство, объясняя себе какие-то вещи, зачастую оправдываясь, другими словами, борясь с собой. Ложь самому себе, например, не самая дорогая из всех сделок. Бывает и похуже. Что же такое богатство по версии царя Соломона? Книга притчей использует минимум 5 разных слов для описания богатства, связанными с деньгами. Он переводится как имущество, капитал. 19 раз Соломон об этом говорит в книге притчи. Ошер, в смысле богатства, изобилия. 21 раз это слово мы можем найти в его записях. Оцар, сокровище или хранилище. Чуть меньше, 5 раз Соломон употребляет это слово. Хайль, доблесть, сила, успех. И это слово переводится в разных оттенках, но встречаем мы его тоже 5 раз в книге притчей. Твуа, в смысле урожай. То, что человек собирает как плод, как результат своих действий. 8 раз мы находим это слово в книге притчей. Но ни одно из этих слов не определяет богатство, само по себе. Соломон в книге притчи говорит: «У ненасытимости 2 дочери. Давай, давай». Потом думает и говорит: «Нет, 3. Ой, нет, 4. И огонь не говорит достаточно. Огню никогда не будет достаточно дров. Ты можешь иметь 100 и хотеть 200. То есть богатство – это не счет в смысле считать или пересчитывать. Богатство – это внутреннее состояние, где тебе достаточно. Происхождение имущества и установка на жизнь в нашем смысле должна соответствовать тому совету, который дает Соломон. Дом и имение – наследство от отцов, а разумная жена – от Господа. О чем здесь идет речь? Имение или он может быть получено как наследство от родителей, как установки, знания, принципы, которые мы воспринимаем в процессе, когда нас воспитывают. Но умение управлять этим имуществом, это уже характеристики человека. Это характер, духовная зрелость.
Богатство прибавляет много друзей, а бедный оставляется даже другом своим, говорит Соломон в книге Притчи. Соломон указывает здесь, что богатство влияет на социальные связи. Конечно, особенно в современном мире. Но это еще не критерий ценности. Как Соломон предлагает создавать благосостояние? Прежде всего, наверное, он говорит нам не стремиться к нему, то есть идти от обратного, не стремиться к нему слепо, всеми своими силами, вот во что бы ни стало. Он говорит об этом так: не заботься о том, чтобы нажить богатство. Оставь такие мысли твои. Слово «забота» здесь означает, знаете, такое вот изнеможение, когда человек устает. То, как мы это в народном языке говорим, горбатиться. Тяжелым трудом не построишь достатка, и все те, кто очень тяжело работает, понимает, что чего-то всегда будет недоставать, если нет внутренней целостности. А вот основа богатства – это смирение. И Соломон об этом говорит следующим образом: за смирением следует страх Господень. Богатство, слава и жизнь за смирением. То есть смирение – это не слабость, как иногда принято воспринимать такую характеристику человека в современном обществе. Это точность самооценки, это знание своих границ, сила и зависимость от Бога. Это навык и труд. Соломон говорит: мудрость созидает дом, разум укрепляет его, а знание, помните, мы это слово разбирали уже, дат, наполняет внутренние комнаты имуществом. Ленивая рука делает бедным, а рука прилежных обогащает. Притчи буквально говорят следующее: рука ленивого – пустая ладонь, а харуц, другими словами, прилежный, решительный, как золото, приводит к изобилию. Мастерство, доведенное до автоматизма, это и есть мудрость в действии. Цдака и процветание – то, чему учит нас Соломон. «Чти Господа, — говорит он, — от имущества твоего и от начатка всех прибытков твоих». Помните, цдака – это быть тем человеком, который исправляет кривое в этом мире. Вот это и есть цдака. Не просто пожертвование, не просто пожалеть кого-то, а возвратить Богу то, что пришло от Него, поделиться благословениями, которые ты получил. Поэтому цдака – это акт доверия. Духовная бухгалтерия говорит следующим образом: мы, может быть, считаем неправильно, но все, что есть у нас, по сути дела, не наше. Поэтому цдака связана с мудростью, и этот союз является союзом силы. В левой руке ее богатство и славы, говорит Соломон. Богатство и слава у меня, сокровище не погибающее и цдака. Мудрость говорит, от первого лица здесь она говорит: любящих меня я обогащу. То есть цдака – это богатство, связанное с мудростью. Это богатство, которое имеет печать вечной гарантии. Она остается даже тогда, когда сгорают рынки и инфляция съедает все. Что блокирует процветание? Страх и поспешность. Спешащий к богатству не знает, что нищета постигнет его, так говорит Соломон. Преступная жадность, сокровища неправедные не принесут пользы, а цдака избавляет от смерти. Разврат и лень. Кто знается с блудницами, тот расточает имущество. Ленивый не жарит своей дичи. Ложь и махинации, сокровища, приобретенные лживым языком, как пар для ищущих смерти. Вот эти все понятия нам необходимо усвоить, потому что они не являются основой библейского откровения, которое дает нам Соломон. Давайте сделаем вывод. Цдака – это баланс в жизни и в сердце. Цдака – это когда богатство становится инструментом, а не идолом. Это тогда, когда ты не только имеешь, но и отдаешь, не теряя. Это когда ты живешь в правде с собой, с Богом и с людьми. Цдака – это справедливость в действии. Это Божий баланс восстановления, шалом через щедрость.
А об этом слове мы поговорим в последней нашей лекции. Если тебе нравится этот разбор, пошли эту ссылку своему другу. Ему тоже должно понравиться.